25 березня уряд України запровадив режим надзвичайної ситуації по всій території держави та подовжив карантин до 24 квітня. У зв'язку з цим, 26 березня провели селекторне позачергове засідання регіональної комісії з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. На засіданні, виконуючи обов'язки головного санітарного лікаря Харківської області Любов Махота, повідомила, що у Харківській області станом на 26 березня є одна підозра на коронавірус. Але це ще не офіційний випадок, який іде і обліковується як підтверджений випадок COVID-19. Також на засіданні обговорювали питання про подовження карантинних заходів на території регіону. Обговорили питання розгортання за необхідності та організації роботи блокпостів, а також дезінфекції під'їздів та ліфтів. Я прошу всіх служб підійти відповідно до цієї ситуації і зарані бути готовими до розгортування, именно, зараз я зараз імена веду, капоту. Да, проходили, когда начинались события на Донбассе. Это другие, как бы, Некоторые говорят, там да мы все проходили, мы все знаем, як. это совсем абсолютно другая организация. Поскольку нет у нас специальных каких-то боксов перевозных мобильных, для обработки транспорта, для обработки людей. Давайте продумайте, прошу санстанцию в первую очередь в этом направлении, как это было с свиным гриппом, куриным гриппом. То есть на блокпостах просыпался, к примеру, сыпучий материал, тот же песок. Он обрабатывался здесь средствами. Проезжая машина, мы понимаем, что сбоку колеса не обработаешь. Но для этого надо иметь возможно ранцы невозможно скорее всего доступные ранцы здесь средствами. Некоторые умные бизнесмены там вчера начали заходить всякие коммерческие предложения извините бачок для распределения здесь средств там чуть ли не 70 тысяч стоит понимаете. то есть не надо вот идти в глупые и непонятного что. То есть я прошу заранее э, приобрести такие рамсы, чтобы они были. Э -э, Иван Юрьевич, э, тоже вас попрошу, чтобы у вас, Алексей Борисович. Не надо ожидать, может придется и помогать тем же э, сам, сам врачам, которые на бумаге вроде, на словах есть, а на бумаге фактически нет такой службы. К сожалению, в свое время она была расформирована на мелкие части, и у кого мы спросим, мы не готовы, а у нас ничего нет и так далее. Письмо соответствующего содержания на область мы направили по лаборатории, что люди не обеспечены, которые должны работать в очаге, они не обеспечены. То, что письмо прошло на нас, у нас самих мы можем деньги выделить, но мы не можем нигде их приобрести, к сожалению. То есть это специализированные должны быть поставки. Мы видим, что уже Китай помогает Украине. Уже министерство на более высоком уровне они имеют возможность какой-то минимум таких записных средств распределить. И обязательно с вашими вышестоящими руководителями отрабатывайте эти вопросы когда по вертикали с Киева спускаются какие-то комплекты без засадью, э, захисных засадей, их вот можно распределить и в первую очередь не себе поодевать модные маски, как некоторые делают, допустим, у нас обыкновенные, а в первую очередь отдать их распределить тех и распределить тем, людям, которые будут работать в очагах. Это то, что касается двух постов. Э, то, что Необходимо обеспечить первыми засобами захисту. Мы это делаем. Иван Юрьевич, Алексей Борисович, я так в общем скажу, не будем там рассказывать, кто, откуда и как. Мы уже минимум два раза пополнили наши медзаклады, пополнили средства, необходимые средства для первый захода. У нас есть 25 боксов в инфекционке, есть определенное количество лекарств для жаропонижающих, то есть для инфекционных этих, вернее, извините, для вирусных заболеваний. Сегодня ожидаем, Иван Юрьевич скажет, да, 25 тестов, так, Иван Юрьевич? тоже мы не дождались, что кто-то нам выделит, мы нашли, приобрели новой почты, они а приедут. То есть я призываю всех и всех руководителей и в погонах, и без погон провести определенную работу и определить, кто будет на блокпостах, санстанция, как будет определяться, кто будет с полицией, какие необходимые, какая помощь нужна от нас. Если это блоки, допустим, вывести и установить, да, мы это сделаем. То есть полицию прошу отработать эти вопросы. Мы выделим транспорт, выделим кран, вывезем, установим. Надо просмотреть то, что я сказал, но ну, если это нацгвардия с кунгами и так далее, вот у нас если два блокпоста будет, тоже желательно посмотреть, если это у нас может быть и один, да, один в теплосети есть. То есть ну, нужно, я прошу специалистов, вот я не специалист по этим специальным пунктам пропуска. Составьте, пожалуйста, вот, полиция, санстанция, вас, мы такой на это запишем. Какой перечень необходимого оборудования и средств необходимо иметь на этих пропускных пунктах. Все, что можно, мы поможем. Биотуалет? Биотуалет поставим, минимум средств дезинфицирующих, но я же говорю, нет больших там дезинфицирующих боксов и так далее и тому подобное. И шлагбаум это должен быть или просто будет полицейский останавливать. Повторяюсь, по средствам по просыпке сыпучих материалов, костюмы какие, они должны просто лежать, знаете, как говорят, Пожары. Да, пусть пожарный спит лучше, но у него все должно быть в порядке. В любой момент он должен вскочить, выехать и э, принять меры для э, повышения пожара. Точно тут, не дай бог, пожар, я в кавычках его называю, возникает, встали, выехали, по команде, все, лежат костюмы, к примеру, или три, или два, маски там, и так далее. Лежит песок заготовлен, э, находятся здесь средства, то есть вся готовность должна быть. По тепловикам, я повторяюсь, подготовить по еще мы пропишем тоже, подготовить этот пункт, который у нас, ну пока один, прозондируйте, а где еще такая возможность есть. Делиться никто ни с кем не будет, город с районом, район, это общая беда, вы слышали, все это будет делаться совместно. При необходимости развертывания, вы видите, вот наших медиков критикуют, да, какое было финансирование, какое снабжение, техника медичная, никакого практически не было. Да? Вот я работаю с медиками уже 9 лет, ну, ну не помню, особо что-то либо на уровне державы, области сюда давалось. А вот ситуация возникла. Критиковать тоже не надо, я и прессу прошу и так далее. Не только очень много. Вы посмотрите, в Испании люди лежат на полах, в коридоре на полу при их медицине и всего, всем прочим. Да? У нас этого нет, и я думаю, мы этого не допустим. В случае необходимости у нас будет развернуты личка места на базе городской больницы. Это 175 мест. 25 инфекционки, 175 в городской. Мы перес переместим, я тоже попрошу, Иван Юрьевич это знает. Занимается детское отделение, нам экстренно надо будет перевозить ну, ЦРБ, там размещать. И по терапии она в ЦРП у нас есть. В принципе, она просто будет закрыта. И в общем-то мы можем спокойно размещать. Э там людей. Есть средства мы имеем, и дополнительно сегодня уже договора заключаются с областным аптечным складом, там 5-литровые канистры в необходимом количестве, эти средства, но они больше для мытья ну, рук, конечно, но и занимаемся эти средствами, которые необходимы для обработки помещений, они у нас в принципе есть. Ну, плохо или хорошо, были выборы, мы чуть раньше, может, даже подготовились, и нареканий по единичным комиссиям не было. Мы это проводили. И каждая школа, каждый садик, каждый заклад имеет необходимое количество на какой-то период времени в обязательном порядке. Это, это то, что касается медиков, по аппаратам штучного, ШВЛ или, или, называется, да, эти аппараты вентиляции лагерей, они у нас 12 есть, 3 неисправны, да, к сожалению, 9 они в строю, это ну, старенькие, более простенькие, но они есть. В случае необходимости, вы тоже знаете, Иван Юрий сказал, если надо их переместить, будет они там рядом находятся, перенести говоря, через улицу в инфекционное, это будет сделать, слава, сделано, слава Богу, пока такой необходимости нет. Написали мы письмо на два аппарата, которые более сложные, современные, и нужны при более тяжелых ситуациях больного. Два аппарата стоят 3, 3 миллиона 300. К сожалению, таких больших денег нет, но Сергей Иванович Чернов говорил, что депутаты областного совета выделяют деньги на борьбу с коронавирусом, в том числе для приобретения аппаратуры. Мы письмо такое сделали, попросили такие деньги. Мы готовы искать его, в принципе, Манюрин знает уже практически, где взять были бы деньги. Это мы делаем в обязательном порядке то, что на местах у нас происходит в районе, в ОТГ территории, там тоже у нас есть плывинная ланка, все необходимое Алексей Борисович обеспечивает, там такого наплыва нет. Единственная просьба контроля за обычными лекарствами, в том числе жаропонижающими и так далее. ребельное есть? Да. Дмитрий Ильич? то, что голова доручал, то, что протокольно на предыдущей нараде, Проверяйте, постоянно обновляйте, чтобы людям нечем добраться до города, в аптечные пункты и так далее. Они должны все это получать на местах через, наших, через наши ФАПы и амбулатории. Тут тоже проблем нет. По движению транспорта. Движение транспорта мы мониторим. Полиции спасибо, чтобы перенаполненности не было, дезинфекция происходит подвижного состава. В основном люди едут или утром на работу вечером с работы, тех, кто работает, или же до медичных захватов. То есть основная мета, плюс два дополнительных маршрута, это были выделены, чтобы люди могли добраться до медичных захватов. По соцзахисту. Тоже вас информирую. У нас такт-центр работает на обслуживание на дому и доставка продуктов, доставка лекарств. Я попрошу Виктория Викторовна да. и Сергея Александровича по самым таким незахищенным лепсам населения, проработайте, пожалуйста, ситуацию по пайкам необходимым с предпринимателем. Какое-то количество нужно подготовить 955 и... человек. Да, и вот насколько мы сможем, если пойдут наши предприниматели навстречу, пожалуйста, вот кто, кто, они работают, продолжают работать и сетовать на то, что э, им тяжеловато с бизнесом, как раз по продуктам вопросов не должно быть. Тем более включая даже этот бизнес, постанову кабинета министров, вернее, Верховная рада, Внесла изменения в податковый кодекс и на два месяца освободила от уплаты на недвижимость всех, весь бизнес и уплаты на, по земле. Поэтому они не должны быть ущемлены и в этом плане. И наоборот, получают определенные прибыли. По росту цен у нас до 30% мы промониторили по городу, выросли цены на продукты и питания. Мы тоже во все инстанции написали контролирующую такую информацию. Контроля за ценами, к сожалению, на уровне державы нет. Но правительство, я думаю, рассматривает или рассмотрит, обязательно введет на этот период все-таки контроль и регулирование цен на основные хотя бы продукты. Так, спасибо полиции, вы видите, у нас не давят, не бизнес, все начинается с попереджи. Люди понимают, не цели написать кучу протоколов, это, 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 это на особо злостных. В основном у нас люди понимают все это. Не сказал я еще, как бы, при надзвичайной ситуации и рекомендации дезинфекции дарить и тротуары. Ну, нет у нас, к сожалению, такой техники, нет такой возможности, но... На этой сессии, на пятницу, которая у нас будет, мы будем определяться, просить депутатов оставить арендную плату ЖУКО, ЖУКУ, дабы обрабатывать подъезд. Теми доступными средствами, там, опять же, ранцы посмотреть, вот эти опрыскиватели и так далее, да, и доступными ДЕС средствами, это очень большие деньги, если там целый день обрабатывать. Но какая-то будет периодичность, и подъезды мы так есть, сможем с помощью жука, там будут выканации определенные, будем это обрабатывать. Ручки, там, подъезды, пол, лифтовые кабины, это, это, мы сможем. Хотя я же говорю, это на месяц посчитали, если использовать все необходимое при нашем количестве жилого фонда, это до полмиллиона надо вместе, этим, к сожалению. Таких денег ми не знайдемо, але какую-то суму определену і все, що потрібно, я вчора в обласній лабораторний центр, в дружині інфекції ФІДІ. Рекомендовано робити інспекцію щеденно. От в мене пропозиція. На сьогоднішній день, на 9 в утра, офіційні дані в Харківську лабораторного центру до нас прибуло за кордоном 13 чоловік. Пісний, сім по розвод, один панютна, Єзаветовка 1, Ресиванова 1, Краснопаловка 2. Усяких цих людей, які прибули з за кордону, були в контакті, проживають по под'єднах, там можуть проводити частіше. А так, в принципі, можна економити кошти, рекомендують вони заліквор, спальні процес, шпитами надія, світроводити. 6, 6, 6, 5, 5, 6. Ну, я уже сказал, мы не будем только эти подъезды, мы будем все стараться обрабатывать. Эти в том числе в обязательном порядке. Вы вместе с полицией отработаете вопросы по самоизоляции. Я вас прошу. У вас есть список, есть адреса в обязательном порядке. Нравится это, не нравится вы тоже слышали, и Сакуренко сказал, и Аваков вчера выступал, почему введена, введена надзвичайная ситуация, это не надзвичайный стан. Нет особо, в принципе, ущемления прав граждан. Но в отношении как бы, тех, которые должны быть на самоизоляции, то есть полиция Аваков так сказал, будет максимально ну, вежлива, но настойчиво делать это, чтобы они были на самоизоляции. Поэтому обязательно, полный Петрович, проконтактируйте. И людей же все просят, не все знают, кто приехал, откуда, каким образом. Просто на самосознание людей они должны это понимать и находиться дома. Максимально это сколько? Две недели рекомендуют, да? Две недели пробыть, если никаких симптомов нет. Ну, слава Богу, это хорошо. Но нам нельзя запустить как бы, этот вирус на нашу территорию. Китай вы видели, да, изолировали провинцию, там уже все, они ее разблокировали, уже нет вируса и как бы, да, практически новых фиксаций нет и так далее. То есть это самое главное, то, что спасает человека, закрыться, если можно, в квартире никуда не выходить. Те службы, которые работают, ну, деваться нет. Если будет необходимость ужесточения, повторяюсь, и президент это сказал, проводя нараду с главами областей, что особенно в небольших городках, мы небольшой город, не нужно закрывать рынки. И тем более, если на рынках определенная продажа продуктов, определенная, вот сейчас, если по семенам вопрос возник, Единственное, что там задача полиции смотреть, чтобы делать, как бы, ну они объезды, обходы делают, чтобы не было скупченности людей. То есть регулировать эти процессы. Это контроль супермаркетов, контроль рынков вот и так далее. Мы рынку не закрыли, повторялись. Ну контроль и наши, я не говорю, что это только полиция, сказали, вы только команды отдаете, Мы это тоже делаем. У нас есть специалисты, которые проверяют и по перевозчикам. У нас э, управление экономики выходит, контролирует магазины-рынки. Мы по итогам контроля на полицию уже два письма таких направили, где увидели нарушения. Но опять же, не для составления сразу, а для того, чтобы э, провести определенную работу, чтобы люди эти поняли и э, выполняли постановку админа. Следующее, если не понимают, повторяюсь, админ протоколы, штрафы на, э, юрос, на физ. на от 17 до 34 тысяч, на физическую mm -hmm. особу, на юрособу, которая э, нарушает от 34 до 170 тысяч. А может быть и криминальная дальность, максимум там, до 8 лет нужно

майже півмільйона гривень. Питання до лабораторії і прохання допомогти з тим, що на сьогодні немає наявності чим обробляти. Тому допомогти знайти цей матеріал, який він повинен бути, і розрахунки робилися з виходу з того, що буде оброблятися з пларомісними засобами. Тому питання про прохання працювати з довгопорядженнями. Друге питання, це також, Олександр Миколаївич сказав, але прохання віднестись дуже важливе питання це, це організація. Наприклад, те, що стосується там, самовузлів, там, других, але кожен по своїй лінії повинен відпрацювати. Наприклад, виявляється на посту в якої є підрозділя, хто буде її доставляти до місця, до ізоляції, до... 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 ну, транспортом, зараз... зараз... хто, хто буде це... змоделювати ситуацію і кожен свої просто ми, дай, по своїй лінії прописати. Дай цього не буде, але ми повинні готові бути, що в будь-який час виїхати кожна служба. Тому що все звалити... на місцевий орган самоврядування. Не зможемо ми взаємораз. Тому кожен свої, те, що він може зробити, буде робити. А ми допомагати в тому, щоб забезпечити тим, чого немає наявності. Це також дуже важливе питання. І ті чотири питання, які були додатково поставлені, також працювати. Те, що дороги, та товари у нас немає не фінансової можливості, але не... ну, ефективності, а ну так, да, і технічно. По финансам, смотрите, уже местный бюджет через ТМО потратил через позитивную порядка 200 тысяч гривен. Из тех лимитов, которые они были уже ранее выделены, и можно было их сразу использовать. Более 50 тысяч спонсорских говорить. На пятницу на сессию мы будем просить депутатов э выделить дополнительные деньги. Миллион снять с ремонта дорог, у нас другого источника нет, и миллион отдать на территориальное медичное объединение. До этого мы там 350 уже заложили, то, то бишь на сессии миллион 350. Тем, что есть лимиты, которые использованы, которые еще будут. Мы не для птички все тут рассказываем, чтобы побольше сумму нагнать. Сколько на ВСМ тратится, если это все под подопо... еще и лампочки, извините, там, дезинфекция идет, сколько купить. Мы накрутим там и 2, и 3, и 5 миллионов. Цели такой нет, цель одна. Конкретно на конкретику, сколько денег выделяем, потому я тоже заверяю вас, все, что мы можем, мы это будем делать, Хотя бы мы теряем за два месяца по расчетам 13,5 миллионов по налогу на землю и недвижимость. Ну, опять согласно действующему законодательству, тот, кто принимает такие пили, это Верховная Рада, те должны компенсировать траты бюджета. Как это будет происходить, я пока не могу сказать. Хотя письма мои, обращения такие сделают. Потому что мы перекрыть такую сумму ничем, к сожалению, не сможем. А это и зарплата бюджетников и установка, всех, и энергоносителей. Это захищенная статья. У нас получается порядка ну, 20 миллионов это захищенные статьи в месяц. А мы потеряем практически сразу месячный, месячный доход. 26 березня вийшла постанова уряду номер 239 в якій дозволена торгівля ветеринарними препаратами, кормами, пестицидами та агрохімікатами, насінням і садивним матеріалом. Також дозволено перевезення службовими та орендованими автомобільними транспортними засобами підприємств, закладів та установ у межах кількості місць для сидіння і виключно за маршрутами руху, погодженими з органами національної поліції. І як зазначено у постанові, здійснюючи ці види діяльності, обов'язково необхідно дотримуватися правил безпеки та відповідних санітарних і протиепідемічних заходів, а також використовувати засоби індивідуального захисту.